Это годный лайфхак! Как сделать, чтобы будильник сам сообщал тебе текущую погоду? Доброе утро, годный лайфхак. Ясно. 14 градусов по Цельсию. Открывай приложение команды «Автоматизация», «Создать автоматизацию для себя», выбирай будильник, галочки ставь, как у меня. Далее в поисковике пиши «Погода», выбирай «Получить текущую погоду», затем в поиске пиши «Произнести» и вписывай текст «Доброе утро, годный лайфхак». Затем добавляй еще одно действие «Произнести» и там выбирай погодные условия. Жми «Далее», отключай «Спрашивать до запуска». Готово! Подписывайся!